Гуля, очень приятно, что ты сегодня пришла к нам в офис. Замечательно. Поделись, пожалуйста, своими результатами. Я Илюшова Гуляйма. Я употребляю партнер компании «Новая эра» с июня 2020 года. Меня привела Алтыншаш Букенова. Спасибо ей большое. Употребляла я бамбук в таблетках и пыльцу сосну. За это время я получила хорошие результаты. У меня на шее у меня были множество бородавок, папилломы. За время приема 3 месяцев у меня прошли все папилломы. У меня коленки скрипели, как у старухи, наверное. Сейчас у меня все это прошло. Я легко поднимаюсь по лестнице, спускаюсь. Чувствую себя очень бодро. Силы прибавились у меня. У меня даже результат у соседки. У нее была очень большая шишка возле щиколотки, которую получила она после травмы. После приема пыльцы и бамбука у нее вот эта шишка прошла, хотя ей предлагали уже операцию делать. Всем спасибо. Хорошо, что у нас в Астрахани появился вот эта продукция «Новой эры». Ой, спасибо, Гуля. Молодец.